Так, ну вот, уже короб там железный, вот он положенный, да? Вот он, железный короб. Дальше, где кирпич соприкасается с балками, там асбест. Потом нам нужно отвести вот от этой балки трубу ближе к вот этой, потому что здесь вот труба где, да? А здесь труба прямо возле балки, поэтому мы ее отводим от вот этой балки. Видно, да? Вот, ну и здесь внутри здесь, смотри, что происходит внутри. Как бы показать. Вот, видишь, да, труба, как бы, на это все потрачено много времени, потому что вот, труба ступеньками как бы сведена сюда дальше. Она была в начале, вот же у нас расстояние какое еще, да, от середины. И вот мы ее сюда и свели. Ну и теперь здесь вот две вот эти досточки выпилим. Вот ту дальнюю и вот эту. И открутим вот эти шурупчики от жестянки. Ну, короче, все нормально получается. Вот, отпилим вот эту досточку тоже. И ткань вот эту разрежем и завернем ее дальше. И все, и труба будет только соприкасаться с металлом. Ну, а здесь труба заизолирована асбестом. Ну и так, тут не такая большая температура, ничего страшного. Ну все, я дальше буду швы заполнять и класть трубу.